сегодняшний день все органы исполнительной власти утвердили свой типовой комплайнс для себя. Это очень радует, если говоря. Я немного поподробнее на плане мероприятия реализации соглашения взаимодействия между ФАС России и правительством республики намеченного 2019 года остановлюсь. Это вот второй пункт. Это в том числе мы сегодня собрались и обсудить эти вопросы, поэтому нас призвали, если есть вопросы, чтобы мы вам разъяснили все это сегодня, задавайте их. Один раз в квартал мы должны вместе с Минэком, с правительством республики, в соглашении с ними, проводить консультационные мероприятия для органов местного управления муниципальных образований республики по вопросам содействия развитию конкуренции в рамках наведения стандарта развития конкуренции субъекта Российской Федерации, утвержденного распоряжением правительства Российской Федерации. 9 пункт этого положения плана. Проведение образовательных программ, подготовки и повышения квалификации специалистов региональных органов регулирования на бесплатной основе. Обучающие семинар совещаний, в том числе в формате вебинара. Тоже мы сегодня проводим. Органы, подпадающие под госрегулирование, сегодня тоже приглашены. Пришли, не пришли, не знаю. В списке тех, кто пришел, мы, наверное, правительство в любом случае передадим, потому что это, вижу, не все пришли, у нас органы госвласти и муниципальных образований явно больше. Вот, кто не серьезно относится к соглашению главы ФАС России, 15 пункт – это проведение рабочих совещаний по вопросам применения федерального закона о контрактной системе. Об этом сегодня будет доклад сотрудника Ингушского ФАС, поподробнее расскажет об этом. 17 пункт – проведение обучающих семинаров для органов исполнительной власти и органов местного управления с частью недопущения нарушений антимонопольного законодательства. Это так называемый антимонопольный комплайнс. Это тоже сегодня заместитель руководителя Ингушского ФАС России более подробно этим остановится. И разъяснить органам местного управления, которые еще не приняли, и другим органам, которые еще не приняли, почему это все нужно и необходимость его принятия себя. Необходимость принятия этого комплайнса мы вчера с главой обсуждали на совещании. У нас, допустим, указом президента России предусмотрено снижение нарушений антимонопольного законодательства более чем в 2 раза до 2020 года. Антимонопольное нарушение, антимонопольное законодательство, вы знаете, это проведение любых видов торгов. Это нарушение, которое допускается в основном при использовании государственных бюджетных, муниципальных бюджетных средств и государственного муниципального движимого и недвижимого имущества. Кроме этого, злоупотребление своим доминирующим положением как субъекты инвестиционной монополии, так и хозяйствующими субъектами. И небольшая доля закона о рекламе тоже занимает. Поэтому при осуществлении деятельности органов госмуниципальной власти достаточно много нарушений опускается. Вот, допустим, в прошлом году только около 900 нарушений, наверное, было выявлено. Это очень большое количество нарушений только по одному закону о государственных муниципальных закупках. Про правоприменительную практику Ингушского ФАС России расскажет заместитель руководителя Ингушского ФАС России его Рамазан. Это единственное еще одно хотел объявление большое сделать. Напомните, пожалуйста, вашим руководителям, когда вернетесь, что в соответствии с поручением главы, отраженным в протоколе по итогам заседания Совета безопасности Республики Ингушетия, всем органам власти необходимо 2 раза в год отправлять своих сотрудников на переобучение, кстати, по 44 федеральному закону. Вот, это является обязанностью всех, получается. И основные нарушения, которые мы выявляем, это даже банальное незнание закона, а штрафы очень большие. Слава алейкум. Как, наверное, вы уже все в курсе, мы в первом квартале проводим публичное обсуждение по реформе контрольно-надзорной деятельности, которая проводится в Российской Федерации. И мы всегда рассказываем нашу практику, которая образовалась за первый квартал 2019 года. И я вам скажу, что у нас уже по антимонопольному законодательству, это мы считаем, что очень много в связи с нацпланом, который необходимо снижать нарушение антимонопольного законодательства, уже у нас рассмотрено и возбуждено 41 дело.
это очень много, потому что по сравнению с 2017 годом нам в 2020 году надо снизить 2 раза нарушение антимонопольного законодательства, у нас получается наоборот увеличение. Поэтому в связи с принятием антимонопольного комплайенса, я не знаю, вас назначили ответственными или там другие лица, ваша организация, думаю, эти нарушения должны снизиться. Вот по 15 статье, это в основном статья, которая применяется в отношении органов власти и органов местного управления. Нарушения, если честно, год из года аналогичные, и почему-то каждый муниципальный орган и орган власти повторяет свои нарушения, несмотря на то, что ранее дела возбуждались, выдавались предписания и накладывались штрафы. Например, не буду озвучивать администрацию, но орган местного управления сначала проводит торги и указывает, что данный объект будет сдаваться в аренду под летние кафе и зоны отдыха. Но каким-то чудесным образом после проведения торгов собирается комиссия данного органа местного управления, и они меняют вид разрешения на торговый центр. И мы вот изучали эти материалы, очень интересно меняется вот этот вид разрешенного строительства, потому что собирается комиссия, приглашают именно победителя, и с ним именно с этим победителем договариваются, что согласны ли построить торговый центр. Конечно, данное лицо согласно построить торговый центр вместо летнего кафе. И заместитель главы администрации, сам глава администрации подписывает протокол и заключает дополнительное соглашение, что вместо летнего кафе мы построим торговый центр. По данному нарушению мы выдали предупреждение, установили срок, пока срок не истек, мы пока ждем. Мы выдали предупреждение принять достаточные меры по расторжению данного договора и доп. Соглашения и провести торги заново. Хочу рассказать, какие проблемы для себя создает орган местного управления. Например, если этот объект построен, они должны изъять этот объект или, не знаю, снести этот объект, потом провести заново торги. Или просто тот хозяйственный субъект, который, или там физлицо, которое стал победителем, понес такие убытки из того, что, например, орган местного управления некомпетентен именно при проведении торгов в своей работе. Например, можно было заранее посмотреть в плане застройки, что будет там торговый центр, и провести торги в торговый центр. И как здесь, как у нас вот, в данном случае, может был бы не один участник, а там были бы там, может, там 10 участников, и подняли бы арендную цену там, с 500 тысяч до миллиона. И орган местного самоуправления там в течение вот этого срока, который установлен, который указан в договоре, будет получать, например, 1 миллион в бюджет. И за этот 1 миллион они могут там дорогу там отремонтировать, могут там проложить дорогу, там, не знаю, там, да, школу или там какие-то для своих нужд используют эти деньги. Но почему-то орган местного управления в этом никак не заинтересован. Все органы местного управления заинтересованы, чтобы была одна заявка, чтобы цена на аренду не поднималась и чтобы кто-то забрал участок. Потом, когда мы их приглашаем или там проводим, там, даже возьмем главу республики, если у них там какие-то, они всегда жалуются, что у нас бюджета не хватает, что у нас вот это, и мы не можем отремонтировать дороги, не можем вот это сделать, школу, там, мы там, дайте нам субсидии. Но органы местного управления, если они вот именно по данной закупке, мы ради интереса запрашивали, там договор назывался договор, инвестиционный договор. Мы, органы местного управления, посмотрели их инвестиционное положение, запросили. Самое интересное, что орган местного управления нам ответил, что у нас нет никакой программы инвестиционной, но они заключают инвестиционный договор. Как-то непонятно действие органов местного управления.
Вот мы выдали предупреждение, и в течение месяца орган местного управления должен устранить нарушение и нам ответить. Не знаю, они будут сносить, если там построено это здание, или там будут расторгать, это их проблемы. И поэтому мы вас предупреждаем, что такие нарушения будут там пересекаться, и в случае неисполнения предупреждения будут возбуждаться дела. И через суд будут расторгаться эти договора. Это у нас статья 15. Также по данной статье у нас возбуждено также в отношении органов самоуправления дело за неисполнение предупреждения по расторжению контракта, заключенным с людьми с поставщиком. Сумма у нас там более миллиона, заключаются договора с поставщиком. Потом мы направляем предупреждение, конечно, работы все выполнены, услуги оказаны, и нам орган местного управления, орган власти отвечает, что данный договор нельзя расторгнуть, и мы возбуждаем дело. Возбуждаем дело, привлекаем виновное ответственное лицо к административной ответственности. Второе, такое же нарушение в течение года мы направляем в арбитражный суд по протоколу о дисквалификации данного лица от 6 до 3 лет от занимаемой должности. Да, от 6 месяцев до 3 лет. По 16 статье у нас пока нету, тоже радует, что у нас пока дел нету. По 16 статье это сговор между органами власти, но еще, думаю, по... Еще 2 месяца. Да. В прошлом году их было. Да, в прошлом году у нас 3 дела возбуждалось, поэтому я думаю, в связи с принятием антимонопольного комплайенса, каждый акт, который принимает орган власти и орган местного управления, будет проходить контроль и нарушения будут допускаться. По статье 17 тоже статья 17 ограничение конкуренции при проведении торгов. Тоже очень много дел в отношении органов власти и органов местного управления. Хочу сказать, что при проведении проверок, вот мы в прошлом году начали такую практику проводить плановую проверку в отношении органов власти и органов местного управления. Нарушений очень много. Именно тоже нарушение допускается при принятии актов и при передаче земель и проведении торгов на земельные участки и на другие нужды. Вот, например, у нас в отношении тоже органов, не буду озвучивать, администрацию и органов местного управления, проводятся торги на аренду земли, но нету ни технического присоединения ни к электрическим сетям, ни водоснабжению, ни электроснабжению. И данный участок администрация собирается передавать в аренду или там продавать. Закон, земельный кодекс, прямо запрещает, что и указывает, что в случае отсутствия тех условий нельзя разрешать данный участок на аукцион и проводить торги на передачу или продажу данного земельного участка. Но, несмотря на это, администрация проводит торги и выставляет данные земельные участки. И мы вот после того, как данные торги проведены, только выявляем их нарушения, возбуждаем дела по 17 статье и привлекаем должностных лиц к административной ответственности. Но когда мы уже пришли на проверку, там собственник уже получил те условия, там построил какой-то объект или там все сделал, и поэтому мы предписание не выдаем, потому что нарушения устранены и данный участок уже приведен в соответствии с земельным кодексом. Короткую статистику по этой статье привел. Всего за 17-18 года 164 нарушения выявлены при передаче в аренду продажи земельных участков. Из них 97 нарушений это процедурного характера нарушения, это не опубликовывается на сайте определенного правительства Российской Федерации торги.ру. И 51 получается торгов, еще дополнительно, 67 еще как передача без проведения торгов. Всего без проведения торгов у нас передано 51 земельных участков. 51 земельных участков это получается недополучение достаточно большой суммы денег в бюджет муниципального образования. Это означает то, что эти земельные участки получили те, кто договорился, а не те, кто должны были их получить.
То есть, если муниципальное образование, в первую очередь, люди, живущие в этом муниципальном образовании, они заинтересованы купить в своем, да, получается, селе и так далее, купить земельный участок. Потому что там сын родился, для него, там еще для кого-то. Получается, их просто продают непонятно почему, непонятно как и по каким ценам. Это недопустимо, и попросил из муниципальных образований с администрацией передать руководству, что мы уже начали практику в прошлом году. Эти договора придется расторгать через суд, либо так, либо по нашему предписанию. И по нашему предписанию в прошлом году достаточно много расторгнуто. Это чревато конфликтами и так далее, поэтому во избежание всего этого необходимо выставлять на торги и через торги это все проводить. Нами, по крайней мере, было предложено вчера, чтобы это все унифицировать, заключить соглашение между правительством республики и муниципальным образованием и передать в аренду, либо продавать земельные участки, допустим, с одного определенного по соглашению сторон органа власти. Допустим, может это Министерство имущественных отношений или другое и так далее. Вот здесь по надзору было бы проще проверить органы власти, понимать, с чем мы сталкиваемся. В прошлом году там ярмарку видели, вообще нелицеприятная ярмарка рядом с основной трассой республики, все раскинуто, ну, как будто непонятно что, как лагерь какой-то разбито, ну, людьми без определенного места жительства. Посмотрели, запросили информацию, ну, у нас ярмарка красиво должна быть, чтобы туда люди приходили. И необходимо это все устраивать, то есть не брать какие-то деньги в карман, класть куда-то там, а нам необходимо определять условия, да, проведения торгов, кто должен прийти, как должен, внешний вид ярмарки и так далее. И также эти земельные участки был просто без такого периода. Вот. Пришлось главе администрации деньги возвращать и забирать земельный участок обратно в казну. Вот. Так и по другим муниципальным образованиям будет. По министерству, я думаю, что тоже будет, если имущество будет передано без проведения соответствующих процедур. По ярмаркам хотел добавить, что у нас в прошлом году мы выдали предупреждение и правительство Республики Ингушетия, что провели постановление, которое было издано именно по организации ярмарок в соответствии с методической рекомендацией Минпромторга, потому что данное постановление, не знаю, как-то, может, составлено неправильно, но не было указано тип ярмарок, кто проводит, в каких местах. Мы вот даже как образец подняли постановление Московской области, и там все было очень четко расписано. Например, орган местного управления определяет посредством торгов или просто посредством конкурса места, где будут проводиться ярмарки. Очень вот интересный момент. Например, если возьмем город Назрань, у нас вот всегда возникали проблемы с проведением ярмарок, например, в городе Назрань. Просто администрация определяла, вот здесь будет проводить ярмарку, и там проводилась ярмарка, непонятно. Или это, не знаю, ярмарка сельхозпродукции, или это ярмарка там продовольственного товара, непродовольственного товара. И кто проводит, кто отдал землю в аренду, кто получает за это. И мы вот в данном соответствии с методической рекомендацией указали предупреждение, чтобы установили тип ярмарок, класс, какие товары будут продаваться, какие там, какое место будет там определено. И, например, любой хозяйственный субъект в соответствии с постановлением, сейчас правительство уже проект принимает по данному постановлению, в соответствии с этим постановлением, любой хозяйственный субъект, у которого там, например, есть земельный участок, может подать заявку в администрацию, например, в город Назрань, и определить свой участок как место, где будет проводиться ярмарка. И администрация там, например, в соответствии с требованием и с возможностями будет там ваше место отдавать там под аренду и определять вот это место как место, где будет проводиться ярмарка. Это у нас что касается ярмарок. По административному производству тоже у нас рекордное количество дел. С начала года уже 150 дел за 2 месяца. Наложено 2 386 000 штрафов.
отношения должностных лиц и юрлиц. Основные нарушения, которые допускаются именно если мы возьмем, у нас лучше по 44, да, чтобы озвучить, потом перейдем к административной практике. Тогда я озвучу именно по нарушениям по 17 статье. За нарушение 17 статьи у нас привлекается по статье 7.32.4 КоАП. Таких дел у нас уже 40 дел. Должностные лица виновные, это в основном глава администрации, привлекается к административной ответственности. Также у нас интересная практика в этом году в отношении ресурсно-снабжающей организации, это МРСК у нас, Газпром, газораспределение. Мы в этом году возбудили административное производство в отношении МРСК за нарушение статьи 9.21, нарушение правил присоединения, технологического присоединения. По МРСК после подачи заявок на технологическое присоединение хозяйственным субъектом в течение 14 дней, которые определены данным правилом, не ответила и не направила проект договоров хозяйственным субъекту. Данное нарушение предусматривает первый штраф, это по части первой 100 тысяч, по второй части в течение года, если еще раз ресурсно-снабжающая организация нарушает, это 600 тысяч, от 600 до миллиона. Тоже такая практика у нас имеется, и мы приглашали ресурсно-снабжающие организации, не знаю, у нас здесь пришли. Поэтому также хотелось бы отметить, что такая практика имеется, и чтобы сроки не нарушали. Да. Еще по рекламе, пока у нас по 44-му сейчас полмурзии выступит, по рекламе у нас в этом году тоже возбуждено дело, это реклама, содержание рекламы на квитанции ресурсно-снабжающей организации. В настоящий момент данное дело возбуждено и рассматривается. Я думаю, во втором квартале мы озвучим решение, и тоже, наверное, будет интересно. Когда у нас слово по 44. Если по сговору, пока 135 закон о защите конкуренции, пока мы затронули, то должен сказать, что мы в настоящее время у нас два материала находятся в разработке в отношении хоссубъектов, которые сговорились при заключении контракта сотни миллионов, и органы власти с хоссубъектом. Вот. Следующее руководство, скажите, что у нас около 50 косвенных признаков, по которым мы выявляем сговор. Нам дают информацию Росфинмониторинг, электронные торговые площадки, налоговая инспекция, в том числе, и другие методы добытия этого материала. В том числе у нас получается очень тесное взаимодействие, идет уже полгода с органами, правоохранительными органами и прокуратурой. Потому что там негласная работа будет. Да, у нас очень часто прямой контракт заключают без проведения торгов. Вот. А потом мы говорим, чтобы замять этот вопрос, потом фиктивные торги проводим и пытаемся закрыть этот вопрос. Но вот закрыть невозможно, и так делать нельзя. Это уголовная статья 178, хотя бы одна из этих статей, которая предусмотрена за это. Ну, плюс еще там дисквалификация и другие меры воздействия. Позапрошлом году мы одно из высших должностных лиц республики отправляли на дисквалификацию. В прошлом году другое лицо дисквалифицировало суд на год, да? На год, да. Поэтому дисквалификация применяется, и отстранение от занимаемой должности, она, в принципе, гарантирована. Если есть повторное нарушение, у суда нет другого права, кроме как дисквалифицировать. В настоящее время еще одно дело находится в суде. Тоже руководители одного из учреждений республики, просто персональные данные не будем разглашать. Вот, рассматривается вопрос о его дисквалификации. Надеемся, что его дисквалифицируют из-за того вреда, который наносит общество. Про общество, пока затронул, передам этот вопрос. У нас план развития конкуренции, это не кому-то он нужен,
Он не нужен, там, я не знаю, там, зарубежным странам, либо бизнесу, либо еще кому-то. Он нужен нам, для нашего народа. Я так полагаю, что те люди, которые сегодня здесь собрались, каждый из вас ответственен по этому направлению у себя в Министерстве ведомстве. За вас глава администрации, либо министр не будет садиться, писать этот нацплан и следить за его реализацией. Поэтому обвинять кого-то и говорить, что вот там глава администрации плохой, либо там президент плохой, либо глава плохой, либо губернатор плохой, можно бесконечно, но какой от этого толк? Мы с вами пишем этот нацплан у себя в муниципальных образованиях. Пока еще ни одно муниципальных образований его у себя не принял, не утвердил. Почему? Непонятно. Ведь это действенный механизм для снятия административных барьеров, для развития, ну и так далее, для прозрачности. Ну, если прозрачность не нужна, проще что-то там продать, то, конечно, это не актуально. Но именно мы с вами отвечаем сегодня перед народом, завтра и перед Всевышним за то, что мы не помогли в развитии нашего субъекта, когда мы это могли. Пассивность приводит к тому, к чему мы идем потихоньку. Наша с вами пассивность. Я еще раз говорю, ни один министр, ни один глава за вас не сядет это делать. Надо самим это делать. Если есть вопросы, обращайтесь к нам, мы готовы помочь. Министерство экономики обращайтесь. Коллеги тоже готовы помочь тем, чем они могут. Но заниматься нам с вами, именно вот с вами, со специалистами, которым это все описано, необходимо. И от нас много зависит в этом плане. Если министр или, не знаю, другое должно лицо выше не согласовывать вам улучшения, не знаю, давайте с нами переговорим, мы его заставим принять. Принят и будет работать. Хамурзи Магомед, специалист по госзаказу. В рамках 44-го, расскажу вам коротко, нашей правоприменительной практики за первый квартал 2019 года. В рамках осуществления контроля всех закупок товаров, работ, услуг, государственных муниципальных нужд, Имущество Кубаса России с начала года рассмотрело 51 жалобу участников закупок, из которых 11 жалоб разрешены в связи с их несоответствием требованиям о контрактной системе. 20 жалоб отозваны заявителями. По существу мы рассмотрели на заседании комиссии Имущества Кубаса России 20 жалоб. Из рассмотренных по существу жалоб 2 жалобы были поданы на действия федеральных заказчиков и их комиссий, 17 жалоб на действия заказчиков Республики Ингушетия и их комиссии и 1 жалоба на действия муниципального заказчика. Всего за отчетный период признано обоснованными и частично обоснованными 6 жалоб участников. В ходе рассмотрения жалоб по существу и проведения плана проверки управления выявлено 42 нарушения закона о контрактной системе. Основными типовыми нарушениями закона о контрактной системе, которые у нас обычно выявляются, являются такие, как нарушение в части размещения информации в единой информационной системе. То есть так заказчик нарушает сроки размещения проведения закупки, то есть сокращаются сроки как конкурентного способа управления поставщика, так и в некоторых случаях при заключении контракта с единственным поставщиком на основании статьи 90 закона о контрактной системе. Также допускаются нарушения требований введения реестра контрактов ЕИС, неразмещение необходимой отчетности и иных документов, необходимого размещения ЕИС в соответствии с нормами закона о контрактной системе. Вы в большинстве, наверное, знаете, при нас ведет реестр контрактов, мы часто выявляем в ходе наших планов, проверок, не планов, или с участием прокуратуры проверков. Часто выявляется такое, что некоторые заказчики вообще не размещают контракты в реестре контрактов. Некоторые размещают, но размещают с нарушением сроков. Хотели бы вас предупредить о том, что это очень серьезные нарушения и штрафы за них очень большие, чтобы вы контролировали. Также при этом особое внимание хотелось бы уделить применению положений Гражданского кодекса при конкретном определении срока размещения информации в ЕИС. Так, закон о контрактной системе, в числе прочего, основывается и на положениях Гражданского кодекса. Статьями такие как 190, 191, 192, 193 и 194 Гражданского кодекса установлены правила исчисления сроков. То есть сколько дней должно быть, например, извещение на подачу заявок. Вместе с тем, при исчислении срока размещения информации в ЕИС заказчики могут быть удовлетворены положения Гражданского кодекса, что также приводит к нарушению
требований закона о контрактной системе в части нарушения срока размещения информации. Далее, нарушение порядка выбора способа определения поставщика подрядчика исполнителя. При этом наиболее часто заказчик нарушает требования закона о контрактной системе в части выбора способа определения поставщика при заключении контракта на основании 93 статьи. То есть это такие контракты, как контракты до 100 тысяч, до 400 тысяч и указанные в части 1 93 статьи контракта. Заказчик неправильно истолковывает положение конкретной части пункта статьи 93 закона о контрактной системе и заключается контракт с единственным поставщиком, в то время как следовало осуществить закупку конкретным способом определения поставщика. Чтобы не допускать подобные нарушения, необходимо изучать правоприменительную практику в части применения положений статьи 93 закона о контрактной системе. Также нарушение порядка выбора способа определения поставщика заказчика допускается при превышении лимитов заключения контракта с единственными поставщиками. Также часто выявляемые нарушения лимит законом установлен как 2 миллиона или 5% от совокупного годового объема закупок. Чаще всего бывает 2 миллиона. И многие заказчики превышают этот лимит 2 миллиона и штампуют дальше свои контракты до 100 тысяч. Тоже очень серьезное нарушение. Штраф за каждый контракт предусмотрен как 30 тысяч рублей. Далее, нарушение порядка отбора участников закупок. Тоже одно из самых часто выявляемых нарушений. Это нарушение является одним из наиболее значимых для того, что влияет на интерес участников закупки напрямую. Обращаем внимание, что нарушение порядка отбора участников закупок КоАП предусмотрены также существенные штрафы на аукционную комиссию заказчика. При этом участники закупки могут обжаловать действия аукционной комиссии и восстановить свои законные права. В случае выявления нарушения порядка отбора участников закупок управление выдается соответствующее предписание о подмене протоколов и пересмотре заявок участников закупок. Далее, это нарушение в части установления требований документации о закупках, влекущее увеличение количества участников закупок. В части, касающейся нарушения требований документации, влекущих увеличение участников закупок, важно отметить, что основные нарушения допускаются при неправомерном установлении дополнительных требований участников закупки. Если закон о контрактной системе данные требования не предусмотрены. Также аналогичные нарушения могут быть допущены при описании объекта закупки. Далее, это нарушение порядка заключения контракта или неправомерное изменение его условий, а также заключение контракта с нарушением объявленных условий закупки. При заключении контракта заказчиком допускается нарушение порядка заключения контракта. При этом случаи бывают разные, как нарушение срока заключения контракта, так и отказ заказчика заключать контракт с участником закупки. Вот недавно у нас была жалоба, мы ее рассмотрели, признали жалобу обоснованной. В действиях заказчика, то есть на аукционе определенная фирма выиграла аукцион, и заказчик отказался с ним заключать контракт ввиду того, что он посчитал, что у него единственная заявка, и закон его не обязует. По данному факту наше решение также заказчик было обжаловано, и решение устоялось в суде. И решение наше устоялось в суде. Далее, при рассмотрении жалоб по суду, если заказчик был признан нарушением порядка заключения контракта, также виновные лица были привлечены к административной ответственности. Также часто при проведении совместных проверок с правоохранительными органами управление выявляет случаи нарушения объявленных условий контракта. Поэтому важно отметить, что контракт заключается исключительно на ранее объявленных условиях закупочной документации проведения закупки. Одним из направлений по контролю соблюдения федерального закона о контрактной системе является проведение плановых и неплановых проверок. За указанный период, то есть за первый квартал, нами было проведено 4 неплановых проверки, то есть это проверки, не включая внеплановые проверки, проведение при рассмотрении жалоб участников закупки. В результате проведенных неплановых проверок выявлено более 30 закупок с нарушением требований законодательства о контрактной системе. Также ведется работа по привлечению виновных должностных лиц к административной ответственности. В дополнение вышесказанного отмечаем, что по-прежнему в управлении поступает мало обращений заказчиков о включении в реестр недобросовестных поставщиков. То есть за прошлый год у нас, по-моему, было 6 или 7 обращений заказчиков, и практически все обращения были обоснованными, и нами были включены недобросовестные участники в реестр. Если по аналогии даже сравнить с остальными
субъектами Российской Федерации у нас в год бывает порядка до 10 обращений от заказчика о включении в реестр. Хотелось бы тоже, чтобы вы направляли сведения в реестр не только просто счетов, если такое есть. Также по результатам проведения плановой проверки установлено, что заказчиками крайне редко ведется работа по привлечению поставщиков к ответственности, то есть это штрафные санкции, пени за ненадлежащее исполнение обязательств по контракту. Ну, все. Последнее, что было сказано, то, что мы не штрафуем недобросовестных подрядчиков, вот, как не штрафуем, не привлекаем к ответственности установленной. Тут может быть еще и ущерб минимум вам, кто ответственный, кто сопровождает этот контракт, ему может быть вменена вот эта обязанность. Ну, соответственно, будет нарушение, это уже пересчет Уголовного кодекса. Это недопустимо, там очень большие штрафы иногда бывают, там, десятки миллионов, а мы их не выставляем ключи, там, сроки продлеваем, им оплаты и так далее. Все это недопустимо. Нам, получается, сегодня еще необходимо проговорить, что Федеральной антимонопольной службе именно в таком статусе исполняется в этом году 15 лет, и достаточно много мероприятий проводится. Достаточно даже сказать то, что вот указ президента Российской Федерации о содействии развитию конкуренции – это второй такого рода указ в стране, которым определена вот именно сфера антимонопольного регулирования как приоритет деятельности для всех государственных органов Российской Федерации, в том числе для суда и для законодательного собрания России. Поэтому за эти 15 лет, что ФАС достиг, мы коротко в слайде представили, 8 слайдов. Это, конечно, не все, значительно больше у нас. Да, если можно прокрутить слайды. Введение административного обжалования, предусмотрение жалоб на нарушение органов власти в области градостроительной деятельности. Бывает, люди строят, это не только многоквартирные дома, это и частный дом. В соответствии с законодательством, да, если мы хотим построить на своем земельном участке свой частный дом, нам все равно необходимо получить согласование, разрешение, в том числе делается для того, чтобы понять, то, что вы хотите построить, оно безопасно для жизнедеятельности, не обрушится ли у вас крыша и так далее. И в том числе для того, чтобы орган местного управления для себя определил, есть ли коммуникации там, в этом месте. Если их нет, то органы местного управления обязаны вложить в свой бюджет денежные средства для того, чтобы предусмотреть расход в расходной части, положить там, трубу для водоснабжения, водоотведения, газ, там, электричество. Буквально недавно у нас обращались люди, которые так называемым каналом на Израиле живут, построили дома. Там более, насколько я знаю, 200, да, или 300 домов уже построено. И только там пару десяток человек, есть документы на этих домов, у остальных нет. Вместе с тем они пишут о том, что администрация в Израиле виновата, администрация им электричество не прокладывает, воду не прокладывает, газ не прокладывает и так далее. А когда они строили, они согласовывали с администрацией этот вопрос? Не согласовывали. По сути, юридически, да, администрация им на это добро не давала, чтобы мы с вами там строили дома. Но если мы самопроизвольно построили, по большому счету администрация может сегодня подать в суд и снести эти дома. Да, и обязана это делать. Ну а если мы это делаем, если мы делаем по закону все, если мы хотим, чтобы нам органы власти подвели к нашему земельному участку все объекты коммунальной инфраструктуры, то нам необходимо через всю процедуру проходить. Вот. И зачастую при прохождении, в нашей республике этих проблем нет, мы просто строим, а потом через 10-15 лет можно заявить, что мы построили. Ну а так, если органы власти препятствуют вам в строительстве, не согласовывают, вымогают что-то и так далее, в других субъектах России это очень актуально, то обращение к нам, мы все эти жалобы рассматриваем, даем предписание тем нарушителям, чтобы они очень быстро в сжатые сроки выдали эти разрешения, плюс еще привлекают к административной ответственности. Следующее – саморегулирование работы автопроизводителей. Это, здесь имеется в виду вопросы параллельного импорта. Не знаю, в курсе вы или нет. Если вы на заводе Mercedes купили запчасть для своей машины,
завезли ее, получается, в нашу страну и не получили при этом разрешения правообладателя концерна «Мерседес» на ввоз именно в Российскую Федерацию, то это в соответствии с Гражданским кодексом нашим, это считается контрафактом. Даже при том условии, что она произведена в нашей стране. Вот с этим боремся, получается, и поэтому эта же запчасть, которая в Германии продается за $100, она, соответственно, у нас будет за 400, за 700 и так далее продаваться. Поэтому здесь имеется в виду вопрос, что необходимо все эти сервисы зарубежным производителям строить на территории Российской Федерации, чтобы этой дискриминации у нас не было. Ну, про международный роуминг, может, знаете, снизилась цена более чем в 3 раза. Также из последних дел ФАС России, это, если кто летает, наверное, уже заметили, Шереметьево, ну, международные все практически аэропорта в Питере, в Санкт-Петербурге, в Москве, которые находятся, федеральные сетевые компании, которые занимаются продукты питания, там, продают и так далее, они тоже значительно снизили, где-то 30-38%, в зависимости на какие продукты питания снизили цены. Реализация государственного на едином ресурсе, это раньше еще по другим субъектам работаю, других субъектов сталкивался. Получается, муниципальное образование продает земельный участок в центре города, либо продает там хорошую машину, публикует информацию об этом в местной газете, тиражом 100 экземпляров, сам же глава администрации выкупает эту газету, все 100 экземпляров, соответственно, никто об этом не знает, и он единственный приходит на торги, покупает за 20 тысяч машину, которая стоит 20 миллионов, либо земельный участок, который стоит 10 миллионов там, за 50-60 тысяч рублей. Чтобы этого не было, вот, единый портал Торги.Gov.ru, это то, чтобы его сделали, запустили, мы добились, мы не можем добиться, чтобы органы местного управления Республики Ингушетия проводили торги именно на этом ресурсе. Да, ну, то есть мы до сих пор их прячем и так далее, но это, да, наверное, так до первого плачевная ситуация. Но, в принципе, неприятности уже предупреждения давали, были. Люди приходили к главной администрации, говорили, мы с тобой договорились, а что отцами Бог бяба, гисалерхам, сугаразлят адяхкаса, выдидизована, аршада, если вопрос решить. А он же решить не может, потому что незаконно изначально сихален, цацхамшилья, сихален далее, и сейчас введение требований назначения выписки лекарственных препаратов по международным непатентованным наименованиям. Что это означает? Конечно, это еще не решение всей проблемы. У нас фармпроизводители до сих пор, но раньше это совсем активно было, обходили каждой больницы, разговаривали с врачами, говорили, продавая наши таблетки, рекомендуй наши таблетки этим больным, а мы тебя за это там зарубежное турне отправим, ну и так далее, там, так называемые обучающие семинары, а по сути это отдых. Ну и стимулировали их денежными средствами разными. Все это неправильно. Сегодня мы торги проводим также получается, по лекарствам, именно по непатентованным международным наименованиям. У нас получается, вот что это сказать, допустим, есть один препарат, это активное вещество, которое содержит этот препарат. Все дело в нем. От названия лекарства только сопутствующие, которые там содержат разные примеси, только они меняются, та же глюкоза там, и так далее. А по сути, вот, активное вещество, которое именно предназначено для лечения этой болезни, оно одно и то же во всех. И цена на эти препараты варьируется от 3 рублей, там, может быть, там, до сотен тысяч. То есть из-за того, что название другое, из-за того, что это бренд, производитель этого лекарственного препарата пришел с кем-то, договорился с врачами, там, не знаю, с другими должностными лицами, и тот советует именно как панацею, единственную панацею от болезни, именно этот препарат, который стоит сотни тысяч, а не тот, который стоит 3 рубля, хотя по сути, да, активно действующее вещество, и там одинаково, будет лечить абсолютно одинаково. Вот, теперь мы торги проводим именно так, и, соответственно, если сравнить там, с 2005 годом, у нас даже по тем ценам, которые тогда были, сегодня закупаются лекарства значительно по цене ниже. Вот, опять же, необходимо говорить, чтобы лечебные учреждения, которые проводят торги, тоже не злоупотребляли этим. Вот следующее, это права для пенсионеров, обслуживание в любом банке на выбор защищено. Ну, вот здесь до сих пор у нас проблема. Мы в прошлом году такие дела в отношении органов власти возбуждали. Мы с вами, мы, я так понимаю, все с органов власти собрались, мы с вами не имеем права говорить людям, в каком банке открывать счет.
Даже зарплатные проекты, которые сотрудники у нас, мы не можем им навязывать банк, который посчитал нужным там, руководитель организации. Ко мне в другом субъекте приезжали там люди с банка и говорили, мы вам золотую карту дадим, а всех ваших сотрудников привяжите к нашему банку. Вот такими способами добиваются того, чтобы всех сотрудников ведомства загоняли в один банк. То есть такого рабства нет, мы вольны выбирать тот банк, да, или почтовое отделение и так далее, где мы хотим сами, где нам удобно. Если у нас на территории, там, не знаю, сельского поселения нету банкомата Россельхозбанк, то зачем нам эта карточка нужна? Зачем мы там открываем счета и так далее? Нам есть Сбербанк, либо почтовое отделение, Почта-банк сейчас есть, да? Мы можем просто туда перейти и все. Не надо нам с вами, мы не имеем с вами права запрещать людям делать это. У нас вопросы? Насчет платежной системы, это тоже касается? Или только банк? Ну, МИР, MasterCard и так далее. Платежная система – это постановление правительства. Постановление правительства, да, МИР карта, поэтому и бюджетники все должны перейти на МИР. То есть как карта МИР, но ее выпускают, как я понял, уже несколько банков. Опять же, тут нет привязки только к Сбербанку. Сбербанк первый начал выпускать карты МИР, поэтому как-то все пошли туда. Есть и другие банки, которые карточку не выпускают, мы можем туда пойти. Но это только зарплатные проекты. А пенсии и другие социальные выплаты без привязки абсолютно ни к одному банку. Пенсионеры могут, если повторюсь, там, в почтовом отделении открыть, там, что-то там обслуживаться. Мы с вами не имеем права заставлять куда-то в какой-то банк идти. Тем более там у нас есть соглашение между органами местного управления и с коммерческими организациями о том, что только в этом банке они будут выплачивать социальные выплаты, и за это еще орган власти платит банку сверх с бюджета деньги, там определенный процент в год. Но это уже даже уголовная статья, нарушение бюджетного законодательства. Ну, мелкие шрифт банки, нас это обманывало раньше, такое было.